что вы здесь делаете на войне? Пытаюсь закончить конфликт как можно быстрее. Павло Михайлович, рик народжения, 15-го, 1-го, 80-го ровно. Народился, место Крылый Рих стрелок, помечник, гранатометник. Дух что Печенга. Печенга. Отряд Шторм. Выехав с территории Украины в 1999 году в Россию. Подарок вам. Ну вы жетон подарили, а я вам дарю это. Разжирните. <как> <как> М -м? Артель, Прочитал, а я вам подарок сделал, что вы на меня замахиваетесь. Я бы э, сказал, что вопрос в том, что вы хотите воевать. Я не хочу, чтобы война продолжалась. Я оказываю вам сопротивление. Оно в данном случае выглядит тем, что Россия вошла на территорию Украины. Вы ошибаетесь, если считаете, что я хочу, убить украв, да? Я пытаюсь спасти максимально больше. Если вы будете делать э, зусилля на патриотизме, это будет, до э, хорошая спроба. Но ваша сейчас заточка э, на конфронтацию с Россией. Запад, на самом деле, использует Украину как острие копья. Почему цей конфликт мог, мог Возникнути самый зараз на Украине, потому что захотіли руками украинцев. Вы бачите эту ситуацию сбоку, что Россия агрессор пришла и начала убивать. Россия сделала зробила выбрать крок. Одесса, mm -hmm. люди, которые горели в здании, задержаны, осуждены, потому что они неправомочны. их потащили первым делом в суд. Чем mm -hmm. закончилась история, я не знаю. Но те, кто стрелял и кидал mm -hmm. к ним, даже если были претензии, то потом их оправдали, потому что они делали правильно. И все ж таки нарахунок Крыму. Но там поднималось и пытание высловливания думки людей, которые жили в Крыму. Вони, в свою думку, виразили. Там була справа не стільки в мові, хоча вона була одним із камінцев Вертковені. Якраз майдан Янукович mm. і наступні дії на Україні цю тему людям припадають як законне вигнання. Людина з посади президента, яка їх не вдоволювала. Ну, були ж і інші президенти, які не вдоволювали прем'єр-міністри, а Майдан вже став незаконним. В даному випадку з Кримом лю, о, треба питати у людей, як вони бачать цю ситуацію. Правильно? ситуацію. Если проводится референдум, мы можем выслушать с людей. чаяние переживания. Украина решила пойти другим путем. В данном случае сейчас есть определенные ограничения на масло, чеснок, которое Россия керет. Украина поставляет в Европе. Он исчерпывается значительно быстрее, чем тот, который был при Азарове. Он говорит то дословно, что мы получали больше дохода, чем сейчас, выстроив определенные отношения. В Российской Федерации досить велика численность населения. Угу. России потребно 15 миллионов, не больше. Угу. Они собирались каким-то чином сократить население России на 90%. Угу. Звездно, с Украиной не разбирался, ты ж нячетысь. Попахи диктатурой. На эту ситуацию можно смотреть по-разному. Человек начинает ходить со знаменами. Я не согласен. А он начинает волновать всех. Да, он ходит. А в чем Но он должен узаконить свои действия. А. Например, сначала подать заявку Я хочу ходить с митингом. Ну да. А этот человек начинает делать провокации. Для кого он делает провокацию? Для тех, кто выставит это в средствах массовой информации. Mm -hmm. Тот же Запад. Mm -hmm. Смотрите, вот есть люди, mm -hmm. которые недовольны властью. Mm -hmm. Это часть пропаганды, которая подается именно, чтобы показать, что все не так в радушном цвете в России. Я говорю, что когда Навальный не сидел в тюрьме, mm -hmm. он высказывал и свои мысли спокойно нравились, не нравились, если это все узаконилось. Если ему нужно было сделать провокацию, он делал такой шаг, что нарушая закон, начинали митинги какие-то делать для показухи. Это либеральная тусовка занята, чтобы колотить общество. Российские войска подошли под Киев, лучше было под, российской, под войсками Конечно. Российской Федерации. И задали вопрос, знаешь, что я про Бучу? Это мое субъективное мнение, я могу ошибаться. Но то, что я видел, это гражданское население, которое так или иначе, там нельзя говорить поддерживало, было солидарно. Они же так и не Они подвязывали ленточки белого колора на рукава. После турецких договоренностей. Или потому что Украина выебила. Это даже не суть важно. Российская армия вышла из-под Киева, освободив Бучу. Были, например, что губернатор, губернатор, старший побуч, глава mm -hmm. заехал, а, там, через два дня а, собрались вместе с Зеленским репортеры, западные представители, там чуть не какие-то власти имущие запада и снимали сколько трупов в Буче. Тем более все они с белыми ленточками сидели в ряду, в подвалах. Там страшные вещи рассказывалось о изнасилованиях. Я даже всего сейчас не упомню. То откуда они все взялись, не понял? Что за белые ленточки? Откуда взялись эти горы трупов? Ну вот как и сейчас. Откуда горы трупов? <как> Кто их пострелял? Видел, видел один из роликов, где с Беттером на трассах растаскивали украинские военные. Это из того, что я видел. Я тут слышал высказывание Папы Римского. Он сказал, сейчас дословно не вспомню, но ну это звучало как Подумайте о спасении населения, да? Я говорю о том, что, и чтобы войны не было, надо с какими-то вещами Смиряться. Если смиряться не судьба, значит надо продолжать. Что делать? Чтобы закончился конфликт. Да, Захотеть, чтобы он закончился. Пока есть желание убивать, но будет этот конфликт продолжаться. Я ж прикладываю за сыр, чтобы вина способом. лишь мирным способом.